мишеньки. Ох, какой недолет. Так, первый выстрел, может быть, застой. Недолет, но рядом, по-моему. Попробуем взять на мил выше. Взял на мил выше, унесло влево. Странно. Так, на 1,5 мила выше. Влево. На 2 мила выше, влево на мил. На 2 мила. Блять. Ветер. Ветер мешает попасть. Ладно, сейчас попробуем ничего не менять. Он там как усилился. У меня там ленточка, поэтому ее прям сейчас отрывает. Я старался сделать так, чтобы ветер был попутный, но он чуть-чуть изменился, пока я расставлял мишени. Ладно, сейчас попробую мишень покрупнее выбрать. Она 30 на 60 по вертикали, 60 по ширине, по-моему, 30, что-то такое. Буду вторым милом брать верхнюю часть, половину, грубо говоря. О, за ней. Так, много 2 мил. Давай-ка 1,5. Рядом. Недолет. Так, по-моему, крутик ложись. Да. Так, 13 мил такое. Ой, 13 кликов. Ниже еще. Ну что, поехали дальше. Теперь стреляю типа в крест. Недолет. Опять недолет. Мало. Добавил еще.
мешает и мешает достаточно сильно на такой дистанции. А ну я попробую. Я все еще попробую. Не увидел, куда упало. Ой. А скорость-то, блин, маленькая, надеюсь. Ну, непонятно, то ли это унесло, то ли это не дойдет. И унесло. Добавил еще 5 кликов вправо. давление. Ну, как вы сами видите, попасть мне до сих пор не удалось ни разу, по-моему. Ой.
Прервемся на закачку.